Erika from Ukraine. Эрика – одна из самых ярких участниц «Фабрики звезд». Ведь не зря именно ее украинцы выбрали участницей «Песен моря» путем интернет-голосования. Ее полюбили не только за мощный голос и красоту, а за целеустремленность. Вряд ли она мечтает о каких-то звездных дуэтах, ведь уже успела спеть вместе с Григорієм Лепсом. Сьогодні я виконую пісню Анастейжі «I'm My Love», тому що саме ця пісня близька мені по духу. Когда у украинских мужчин вместо голов футбольные мячи, женскому голосу приходится звучать как в вувузеле. Навеяно чемпионатом мира по футболу. Спасибо, Эрика! Эрика, поддержим! Украина, Эрика! Сергей, не будем лукавить, вам доводилось уже оценивать Эрику. Сделайте это и сейчас. 10 баллов! Надя Берегу, ваша оценка? 10 баллов! Ян Табачник! 10 баллов. Михаил, 10 баллов. Вручную поставлено. Нажмите. Не получается, да. Вот нажали, не получается, поэтому вручную. Попробуйте еще раз нажать, Михаил. Там есть кнопочка «Сброс». Попробуйте нажать кнопочка «Сброс». Что, вы же голосовали. Михаил, теперь есть таблички. Все поставили по 10 баллов ставит Михаил. Лаймас, вы ставите 10 баллов. И господин Лоретти 10 баллов. Средний балл 10 баллов.
Максимальный балл также получает Эрика.